Как научились в школе. Значит, э, мы были вчера в Киеве на координационном собрании самообороны. Значит, что, э, что нам донесли, какую информацию? Очень много, то, что уже начали об этом говорить, очень много появилось самозванцев, так называемых, которые под прикрытием самообороны э, начинают творить свои бизнес-дела, или черное рейдерство, или там, нападение что-то. Значит, э, предложили делать такую схему, что значит, будет в каждом поселке или регионе находиться так называемый сотник или десятник, у которого будет под список все люди находиться, которые вышли на смену или могут быть задействованы в самообороне совместно с милицией. Если что-то где-то происходит и люди представляются самообороной, сразу человек должен назвать своего координатора, который стоит над ним, также милиция может созвониться со мной лично или на наш штаб позвонить и получить подтверждение. Является ли этот человек, представителем самообороны и действует ли он в рамках наших задач, чтобы убрать такие моменты там, пьяного дебоша или еще где-то, что люди начинают иногда там на себя натягивать чужое дьявол, как бы, чтобы такого не было. Но еще раз хочу заверить все наши ребята, которые выходят на службу они принимают присягу, так называемую, где один из пунктов, который гласит о том, что мы не употребляем алкогольных напитков. Что бы еще хотел значит, сказать, что сейчас мы как бы запишем телефон и скоординируемся, чтобы у нас было я так понимаю, общее, общее поле как бы информационное, и если где-то что-то будет, какая-то заминка или как бы непонимание друг друга, мы сразу можем созвониться и скоординироваться по поводу самообороны. Значит, я так ну, представляю, что лучше всего, чтобы в каждом поселке был какой-то активист, который на себя возьмет, ну, порядочный человек, который возьмет на себя функции организации самообороны которым мы скоординируемся, получим, готовы будем его пригласить на наш тренинг, рассказать, как поступать в каких ситуациях, как лучше это сделать. Также мы это можем и с милицией совместно провести, чтобы не выходить действительно за рамки правового поля. Дальше этот человек, ну, который создал самооборону, будет как бы нами координироваться и получать определенные инструкции. То, что мы уже наработали, это совместное патрулирование по городу Кременчугу. Но мы сейчас думаем, что есть пешие патрули какие-то там, автомобильные. Но также мы создали мобильные бригады, которые действительно, если горящие какие-то моменты, могут в течение 10-15 минут выехать в точку там, пожара так, и локализовать его. Такие моменты. И все мои ребята как бы подготовлены, тренируются. И oh, я за них как бы отвечаю, ручаюсь головой. Okay. Mm -hmm. Запитание есть, да,